Этот хост использует 2,4-дюймовый дисплей TFT, базовый рабочий интерфейс оратор, зона обнаружения RFID, кнопка питания, мик, USB интерфейс, аудиопорт, карточная зона, зона установки. При вставке карты обратите внимание на направление SOM порта. Чип направлен вверх, а выемка наружу. Наконец, нажмите, чтобы подтвердить, что SOM порта установлена на место. Установите язык. Сначала введите меню, нажмите на «Настройки системы», нажмите «Язык» и выберите нужный язык. Установите время. Сначала введите меню, нажмите «Таймер», нажмите «Дата и время» и установите правильное время. Нажмите меню, нажмите настройки, нажмите пароль. Есть два пароля: системный и пользовательский. Первоначальный пароль системы 6666, начальный пароль пользователя 1234. Пользователи могут установить его самостоятельно. Затем нажмите «Переключить», нажмите «Блокировка клавиатуры», чтобы контролировать состояние включения-выключения блокировки клавиатуры, нажмите «ВКЛ», и вам нужно будет ввести соответствующий пароль настройки для работы. Если она не нужна, ее можно отключить в разделе «Блокировка клавиатуры». Нажмите меню, нажмите телефон, нажмите первый, введите номер для вызова будильника, включите функции телефонного звонка и текстового сообщения и вернитесь к основному интерфейсу, когда хост подаст сигнал тревоги. Телефон будет принимать звонки и текстовые сообщения. Хост входит в главное меню, нажмите Wi-Fi, включите Wi-Fi на мобильном телефоне, выключите Bluetooth, подтвердите, что Wi-Fi составляет 2,4 ГГц, откройте приложение Smart Life, затем нажмите в правом верхнем углу «Телефон», чтобы добавить устройство. Нажмите «Датчики», нажмите «Будильник», выберите Wi-Fi, введите пароль, убедитесь, что пароль правильный. Следующий, нажмите «Быстро мигать», нажмите «Воздушная связь хоста». Настройте, подтвердите, отобразятся номера хоста и мобильного телефона, ожидайте подключения, конфигурация ОК. Хост сигнализации входит в главное меню, нажимает Wi-Fi, нажимает «Настроить программную точку доступа», включает Bluetooth и Wi-Fi на телефоне, открывает приложение Smart Life, нажимает ОК, нажимает в правом верхнем углу телефона. Чтобы добавить устройство, автоматически ищет подключенное устройство, добавляет и ожидает настройки. Сопряжение успешно. System armed. System armed. System disarmed.
Сначала войдите в меню и нажмите «Детали», нажмите «Пульт», нажмите «Добавить», а затем нажмите любую кнопку на пульте дистанционного управления для сопряжения. Обучение ОК, вернитесь к основному интерфейсу, чтобы можно было ставить и снимать с охраны с помощью пульта дистанционного управления. System disarmed. Сначала войдите в меню и нажмите «Детали», нажмите RFID, нажмите «Добавить», поместите RFID джек в соответствующую позицию хоста, чтобы почувствовать обучение ОК, вернитесь к основному интерфейсу, чтобы вы можно использовать RFID джек для постановки на охрану. System armed. Сначала войдите в главное меню и нажмите «Детали», нажмите «Детектор», нажмите «Добавить», выберите «Дверная сигнализация» в первой строке, а также вы можете выбрать Auto Alarm Active во второй строке. Подтвердите, отделите датчик двери для сопряжения. После постановки на охрану, когда дверной магнит отделяется, хост подаст сигнал тревоги. System armed. Сначала включите переключатель инфракрасного детектора, войдите в режим самотестирования и подождите некоторое время. Войдите в главное меню и нажмите «Детали», нажмите «Детектор» и нажмите «Добавить». Вы можете выбрать «Тревога паники» в первой строке и 24 часа активности во второй строке. Подтвердите, а затем проведите рукой по инфракрасному детектору для сопряжения успешно. После постановки на охрану инфракрасный детектор может вызвать тревогу при обнаружении человеческого тела. Сначала войдите в главное меню и нажмите «Детали», нажмите «Детектор», нажмите «Добавить», в первой строке выберите «Тревога паники», во второй строке выберите 24 часа активности, подтвердите, нажмите кнопку SOS, обучение ОК. После хост поставлен на охрану, нажмите кнопку SOS, хост может подать сигнал тревоги. System disarmed. Сначала войдите в меню и нажмите «Детали», нажмите «Детектор», нажмите «Добавить», выберите «Дверная сигнализация» в первой строке, выберите «Дверной звонок» во второй строке, подтвердите, нажмите кнопку дверного звонка, обучение ОК. После того, как хост будет поставлен на охрану, нажмите кнопку дверного звонка, чтобы хозяин получил напоминание. Сначала войдите в главное меню и нажмите «Детали», чтобы включить переключатель сирены. Нажмите и удерживайте кнопку, пока не услышите 3 звуковых сигнала. Нажмите Siren Learn для подтверждения. Когда хост подаст сигнал тревоги, сирена также прозвучит. Сначала войдите в меню и нажмите «Детали», нажмите «Детектор», нажмите «Добавить», выберите «Газовая сигнализация» в первой строке, выберите 24 часа активности во второй строке, подтвердите, нажмите и удерживайте кнопку датчика дыма, обучение ОК. После постановки на охрану, сигнализация датчика дыма, хост также подаст сигнал тревоги.